Всем привет! С вами компания Электромотор. Пришла новинка на наш рынок. Это Лончин GH9000i. Инверторный генератор, который можно продавать за 40 тысяч грн. Привет! Сегодня на обзоре ров. очередная новинка от компании Ланчин. Это инверторный генератор модель GH9000i. Киловатт. Мощность 000. этой электростанции 7 кВт. Максимальная мощность 7,5 киловатт и пиковая мощность 9 киловатт the этот the генератор electric. оснащен Посмотрите. электрическим стартером стартер силовые розетки две розетки на 16 ампер одна 32 амперная но ну, дуже такая цивильная модель а, она сделана и цена как просто солоденькая. также можно завести двигатель с помощью ручки на панели управления имеется Датчик, дісплей, як нормальний... отображает... Це, кстати, новинка. Новинка 2023 року. Показання датчика моточасов. Порядки на 14 вольт. Ну, обіцяємо, що день два перемістимо його в офіс, з ним еще обзор в офісі. Цю модель дуже рекомендую. Ті, хто не купив G-Energy, нас питають на 7 кВт. Пропали вже 6000 ці як вони. Матарі тоже 7 кВт інвертора. Всем буду на замену пропонувати Ланчин. Дуже гарна модель. Ланчин дуже класний бренд, який мені дуже подобається. Ну і модель по солодкій ціні. Так що беріть, купуйте в нашій компанії, звертайте увагу на цю модель.